Слава Україні! Ми батальйон К-2. Сьогодні у відео ви побачите роботу нічних бомберів, за допомогою яких вдалося працювати по піхоті противника та по її техніці. Це не саме вдалий наш день, але робота ведеться постійно, тому ми її вам показуємо. Також ми почали застосовувати новий метод рибалки. Я думаю, ви зрозумієте, чому ми її так називаємо. Приємного перегляду. А підрити далеко чи ні? Да ні, от прямо переді мною 20 метрів. Сейчас попробуем кинуть. Лейла, поспіл ловить п'яти метрів, туда цього охват. У мене другий, Біжать, блядь. да б У мене другай, да б ти? Біжать, блять. Только в тебе зараз стрілка дивиться вище. Да, ні куди смутиться. Вон они, вон они, вон они. Есть. О, О, они как раз туда зашли.

müziği açalım müziği açalım açalım hiç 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 Угу. Ага, да. Не попали, угу. Короче, сейчас еще несем две и точно ее валим. Так, ним же ждали. Да, путь. Не знаю, сколько... Хорошо, сколько хорошо пошла.

не, тогда не. Долбоеба вижу. Вижу Долбоёб Долбоеб он лазит по двору. Так. Не спеши, не спеши, время не, чуть -чуть, не спеши, не спеши, время не Чуть-чуть, чуть, -чуть, не не чуть, -чуть не да. Все, хватит. Нет, он весь вижу. Закружился. Как раз все Побежал. Два. Два, да. да. Он, он упал, упал, падает, падает, падает. Падает, идет и падает, вижу. Машину кидает? Я не вижу машины, Кириллович.

Третья, третья, третья

а у тебя их две или три? Три. Сколько у тебя? Три. С собой. три. Постой хоть минуты, потому что сейчас какой он подлый, если будет туда ехать. Оба! Еда! Я ж не говорю. Пускай. Опускай. Ага. Ты чуть Че... Центр дороги. Центр дороги. Ай, блядь! Поздно. Ничего сейчас Разворачивайся, разворачивайся. Ты ему же так... Он увидел просто вспышки. Пишку и дал по газам. Вот скотина.